2016 года на территории Коменкарновского района был совершен ряд преступлений, именно мошеннических действий в отношении граждан. Лицо, совершавшее данное преступление, подходило к молодым людям. В основном это молодые люди, а также малолетние, не достигшие совершеннолетия лица. Лицо представлялось сотрудниками правоохранительных органов, различных должностей, также службы безопасности Украины, полиции, оперативные службы иные. И под вымышленным предлогом о том, что он занимается раскрытием преступлений, это кражи, грабежи, которые были совершены в пределах района, где он общался с людьми и описывал впереди, впереди стоящего человека, объясняя, что вот такое именно описание дают свидетели на лиц, совершивших вот выдуманные эти преступления. После этого, под предлогом проверки поступлений денежных средств незаконных на карточки данных потерпевших наших, он просил показать чеки, ну то есть приглашал в банкомату, просил людей распечатать чек, также там снять наличные, чтобы просматривать транзакцию. Ну, все это вымышленно Также э, просил предоставить там все ценные предметы, это ювелирные украшения, это э, мобильные телефоны, также якобы на предмет проверки. После этого, под предлогом проведения каких-либо там экспертиз вымышленных, там дактилоскопических, либо технических, он просил э, у людей передать ему имущество у наших потерпевших, после чего в основном, в основном составлял собственноручно, писал расписки, отдавал и сообщал о том, что там через некоторое время он свяжется и подъедет, вернет это имущество, просто покидал место происшествия. Вот. Непосредственно на территории Коминтерновского района было совершено у нас, ну, именно то, что заявлено было гражданами, то есть около ну, у нас пять эпизодов вообще, также иные отделы, в иных районных отделах полиции также находятся материалы, где фигурирует наш подозреваемый вот. всего, как поясняет он, по Украине у него масса эпизодов, так как он гастролировал по всем областям и совершал такого же рода мошеннические действия в отношении граждан. По данным фактам в единый реестр досудебных расследований внесены материалы по статье 190 части 2, то есть мошеннические действия, совершенные повторно, а также 353 части 1, это незаконное присвоение служебных полномочий. Задержан за совершение мошенничества в городе Калькове совершал в разных частях города представлялся работником СБУ, полиции забирал у граждан телефоны, технику, деньги сбывал в ломбардах деньги тратил на еду на наркотики на женщин Две, две кражи совершил у, у малолетних граждан на Росте, на Плехановской, возле станции Малыша. Признаю, раскаиваюсь.